Так, ладно, добро. Странное место. Похоже, эти великаны застыли на месте за одно мгновение и уже достаточно давно так стоят. Я думаю, шкуру достатньо кстати, а что там за вогоньку? А, так то верно. кричала я думаю, что за звук. Так, подожди. Я ж тут был. Хорошо. mm-hmm Ару, бросься, что он летел? Ооо. убить. Нормально. Здоров, дедули. А, да, это мой дом. Этот череп и мозг на столе. Человечье? Да. Мясо? Да. На тарелке и в чашке? Верно. Но прежде чем эмоционально реагировать, выслушай мои оправдания. Какие могут быть оправдания у каннибала? Ты бледен. Кушать хочешь? Не дякую. Почему ты ешь человечину? Мне нравится. На вкус как цыпленок, и для здоровья полезно. Фунт человечный — это как... Хватит, спасибо. Ну полезно вообще. Я подчеркиваю, мерку. что я соблюдаю правила. Например, я никогда не ем детей. Да уж, благородство. Не надо сарказма. Иногда я кушаю друида, кирпичника или лесоруба. Особенно люблю эльфяти, но это мясо ароматное словно пропитано кореньями. Я не помню, как эта хвороба называется, но она была выявлена в племени, которая занималась на крас людоедством. Ученые выявили, что потребление Людського м'яса визиває в людини якусь е е хворобу, яку тяжко вилікувати. яка, Що там, як там. Я в деталі не в... це було десь три роки назад цю новість. Я дивився. Це точніше. С меня довольно ублюдок. Как хочешь, больше ничего не скажу. Ты не заслуживаешь жизни, а я как раз профессиональный убийца монстров. Вот так-так. Всегда можно убить меня, но от меня больше проку, пока я жив. Я многое знаю. И изучил это болото вдоль и поперек. Я уверен, что я тебе еще пригожусь. Так я тебе и поверил. Ты сбежишь, как только я уйду. Я слишком стар, чтобы снова пускаться в бега. Я тебя не обману. Ты пришел на болото с важной целью. Тебе важнее ее достичь, чем убить старого людоеда. Знай. Я храню відповіді на многие загадки. <Слёзд discretion> Ні, ну з одного боку, його по-доброму би вбити. Ну, з другого боку, він і так здохне. Якщо він не вбиває нікого, просто жре трупи, це його тіло. хай жере. Все сдох на сам. Ой, не знаю, что выбрать. ладно. Ну, Ты тварь, что можешь расскажи мне. ладно, живи. Пока, мест. Твой выбор меня радует. В знак доброй воли я дарю тебе этот рецепт снадобья. Эта информация может тебе пригодиться. А я в делах поваром. Ты бледен. Кушать хочешь? <laughs> я дякую. Расскажи мне про башню мага. А почему тебя интересует это старое строение? Я хочу проникнуть внутрь. Чистолюбивая цель, но чистолюбие — ключ к успеху. Нравишься ты мне, сынок. У меня дома в сундуке лежит книга. Прочти ее и узнаешь то, что знаю я. Спасибо, дедушка. Интересно. Что? Гроза будет, сынок. Боль. у тебя не... Так он повторит то самое дело. Добре, стаи, я не повторю, ты сам Стопе! С я крайне, знать все, что я знаю. Ах ты дедуля. Ах ты потвора. А. -а, -а. Uh. Почему ты ешь человек? Мне нравится. Сам. Да. Не. Все. Как Ты. За. А я ее в быте не могу, да? Ты бли. Почему? Мне хва. Сам. Да. Не А крас. Жи. Даст. Как Угу. Ладно. Да я таки зараз загадав, что я винказав про записи в скрині. Странное место. Похоже, эти виса не застыли на месте за одно мгновение. И уже достаточно давно так стоят. Дару. Кстати, вони між собой бьются. А, вона вылазит тільки... Та блин. Не, вони між собой не бьются. Туля Вечеряй. Обглоданные А, да. А этот? Да. Мясо? Да. Наталья. Ле... Как... ты, блядь. Ты не заслуживаешь жизни. А я как... Вот так-так. Всегда можно убить. Умри, чудовище. Ты куда? А ну стоять, паскуда. Лифтик. Здоров, дедусь. Не, давай иду сюда. Вот там мы с тобой нормально не побьемся. Что же дедусь? Что там робить три? Один, два, три. Чотири, п'ять. Че там долбанулись? Мені в жизни їх не перемогти. Ну ті дуля, а засранець. Ладно, мені треба забрати книгу. Кстати. Походу я не забрал лошадь. Да, его. Що за херня? А, це про вежу було? У мене місія кінчусь? Нем. Mm. Mm. деревья тут не защищает я понял. Mm. Ну попробую ты сто его. Mm. Да не, ну и нахер. Бай-бай, тварюки. Ой, я вежу нашел. Секало совпадение. Мы сейчас реально, да? Ну давайте. А что-то не так с вами? Что у вас такова? Yeah А, у тебя обелиск. Здорово, здорово. Пока, пока. Привет. Да сколько то растений тут, а? да, да. Никаких разговоров до утра. Я спать хочу. Так ты против. Спать не хочешь. Я по ночам превращаюсь в мизантропа. Приходи завтра. Я ухожу отсюда. Пойди. Куда я вообще зашел? Давайте посмотрим на ранку. Чего? Чего ты ищешь здесь, человек? Ты меня раздражаешь. Что ты имеешь в виду? Некоторые из наших великих героев отдали свои жизни в борьбе против людей много столетий назад, когда ваш род только пришел в эти земли. И это повторилось в новое время, когда мы опять поняли, что не можем терпеть тирании людей. Кровь за древнюю кровь. Ты видел цветы Феновед? Тебе они кажутся просто растением. Ты не сможешь найти Фенуэд, потому что не отличишь его от других растений. На <звеческая> это у тебя дилемма мы навсегда бесила. Людина не людина. Ну, по сути, у нас тоже людина. По сути, Герет людина. Ні, просто це знаєте. Слов'яні, європейці, азіати. І це всі різні люди, воще різні. А те, що в нас практично одна та сама анатомія, а те, що. Я вам, ні, я вам скажу тако: ми не відрізняємося ні від чого, що нас окружає. Навіть те, що ви їсте, це те, що ви складені. Бо все у світі складається за тобі. То, по суті, по сказати всі похожі друг на друга. Просто різна структура. Це почва. Індивідуальності, знаєте. Реально трохи підбільшує. Ой, ладно, давайте продовжувати. І також для тих, хто зараз каже, так людина, що мозгом індивідуально. Кожен своє має погляд на світ. Я про це не мав виду. Я мав виду те, що люди просто людей ділять по тому, як вони виглядають. Все. Ну це смішно, реально. Ой, блядь. І наліччя мозгу не робить чоловіка Божим существом. Ну так то відомо. У нас еволюція зробила, що в нас мозок появився. В когось когті, в когось ще якась херня. А в нас мозок. Розбиття. Ладно, давайте продовжувати. ослеплен ненавистью. Я собрал фиан. Покажи мне, что ты собрал. Думаю, что ты меня повеселишь. А что на лет? За что такие? А так в мене ще це є замовлення Треба їх повикидати Що вона хоче? Кефінг слід Що неї дати? Собачья mm -hmm. то плазма. Я сам не знаю, что это такое. Ну ну что с собой. Ладно, ребята, давайте на этом закинчем и продолжим в следующий раз. Всем спасибо и пока.